Пусть подойдут. Но Они пришли на праздник. Не годится отказывать им в гостеприимстве. Мы не на праздник, нам надо подняться на гору. Через ворота вы не пройдете. Но там вон костры. Посидите, еды и питья хватит на всех. Может, в этом году хозяйки снизойдут к нам, и мы хоть глазочком на них поглядим. Спасибо за приглашение. Мы с удовольствием посидим с вами, правда? Говори за себя. Идите за мной. А что вы отмечаете? а что вам до этого? Не гневайся. Беловолосый служил хозяйкам, как и мы им служим. Целый год мы шлем им дары, а в эту ночь они одаряют нас благословением. Встречала я один такой дар. Заплаканный, перепуганный, сопливый. Лет 8, кажется. Зачем хозяйкам дети? Мы не знаем и не спрашиваем. Не знаете? Так я вам расскажу. Скажите лучше, что делать мужику, если он встретит на дороге сироту, когда его собственные дети плачут от голода? Вы не здешний, а потому не судите нас по чужим законам. Ты сказал, что хозяйки вас благословляют. Да, так и проходят наши дни. Сперва лето в трудах под жарким солнцем, потом дождливая осень, а потом зима и смерть. И тогда мы ждем весны, когда все, что мертво, возродится. А из нашей крови, из нашего пота дуб родит нам желуди. Иногда несколько, иногда целую горсть. И что вы делаете с этими желудями? Старейшины Велена собираются и держат совет. Одни хотят смолоть их и засеять поля, чтобы был богатый урожай. Другие — отнести мудрой женщине, чтобы она сделала снадобье от чехотки. И что, горсти заколдованных желудей хватает на весь Велен? Никогда не хватает. Довольно об этом. У нас есть еще вопросы. Нам надо идти. Вы торопитесь увидеть хозяек. Понимаю. Сгораем от нетерпения. Пойдем, Геральт. Нам надо успеть до рассвета. Идите к шатру и предстаньте перед Теклой. Это она решает, кто достоин встретиться с хозяйками.
выскажи все. Добрые хозяйки, милостивые. Смотри, мальчик. Это прибожик. Я его знаю, его зовут Ивасик. Что в меня? Ты вернулся? И девицу свою отыскал. Я и Васик, мы уже знакомы. Правда, это я с тобой познакомился. Потому что ты убегала, и я видел тебя со спины. Ну, это долгая история. Меня зовут Цири. Приятно познакомиться. Как твои дела? Все здоровы, спасибо. Что вас сюда привело? Мы собираемся на вершину горы. Можешь нам с этим как-нибудь помочь? Я бы попробовал вас отговорить, но это, наверное, напрасный труд. Девица такая же упрямая, как и ты, правда? Еще больше. Я так и понял. Дорога на вершину начинается там, за воротами. А ключ от ворот только у старой Теклы. Вам его не достать, так что лучше возвращайтесь назад. Мы должны добраться до вершины. Придется убедить в этом Теклу. Она слепая, но ее не обманешь. Мы и не будем изворачиваться. Она там, в шатре сидит. Удачи. Надеюсь, еще увидимся. Солнце зашло. Смотрит. Еще не готово. Нужно подождать. Эта ночь нужно наесться. Распогодилось. Кто это? Пойди сюда, девушка! Ну, ближе! Так, какая она? Узкие бедра, глаза блестят, с характером. У тебя был когда-нибудь мужчина? Неважно, я уже знаю. Я выбираю тебя, девушка. В эту ночь ты увидишь хозяек. Если она идет на гору, я иду с ней. Что там еще кот принес? Седой, жилистый, со шрамом и глаза змеиные. Так. От него смердит запекшейся кровью и мертвецами. К тому же он старый и бесплодный. Я отвергаю тебя, выродок. Девушка пойдет на вершину одна. Я пойду вместе с девушкой. А он с характером. Что ты видишь? Ему это очень важно. Он любит девушку, но хочет это от нас скрыть. Может быть, я ошиблась? Может, в нем есть еще жизнь? Старый обычай позволяет мне отказаться от решения, если ты примешь вызов. Я принимаю вызов. Пойдем. Погляди, вот эта монета из давних времен. На одной стороне в огне горит фалька, потому ее называют Ореном Смутьянки. Принеси мне эту монету. Что-то будет. Что-то будет.
скотина! Зараза. Я уже начала беспокоиться. Что Пойдем за будет? ключом. Эти вернулись. Чего вы хотите? Я принес монету с дна озера. Смердит тиной. Ничего не поделаешь. Ты сдержишь слово? Я всегда держу слово. Покажи монету привратнику за воротами. Он поймет, что это значит. Марика откроет вам ворота. А теперь ступайте. Все прошло отлично. Конечно, ты в пещере не ныряла. Не ворчи. Ты нырял в местах похуже. Я тебе как-нибудь расскажу, как взял заказ на Ригера. Что делать? Как тебя зовут, девушка? А тебя? Неважно, как тебя зовут. На вершине горы ты оставишь свое имя и получишь новое. Будь свободен. А ты? Я прошел испытание, и у меня есть доказательства. Узнаешь? Лорен Смутьянки. Смертный приговор. Крепкий был бугай. У нас мало времени. Я займусь Имлерихом, а ты убей ведьм. А Валак говорил, они живут в корнях дуба. Исключено. Я иду за Имлерихом. Ладно, давай разыграем. Камень, ножницы, бумага.
Пёсья кровь! Давай еще раз. Имлерих опаснее ведьм. Будет лучше, если я им займусь. Я дерусь не хуже тебя. Мы оба знаем, что это неправда. Хоть раз меня послушай. Ну, Никаких «но». ладно. Береги себя. Ты тоже. Надо как-то спуститься. Зараза. Похоже, придется прыгать. Он прожил всю жизнь в любви и не знал горечи. Ням-ням. Приветствую, дитя старшей крови. Мы знали, что ты вернешься. Мы еще помним твой вкус. Хватит болтать! Ночь твоей смерти. Несносная девчонка. Ты умрешь здесь!
Ночь твоей смерти. Несносная девчонка! Ночь твоей смерти. Несносная девчонка! Ты умрешь здесь! Это ночь твоей смерти. Несносная девчонка! Это ночь твоей смерти. Несносная девчонка! Это ночь твоей смерти. Несносная девчонка! Это ночь твоей смерти.
Несносная девчонка! Ты умрешь здесь! Это ночь твоей смерти! Ты умрешь здесь! Иди сюда! Сука. Имлерих наверняка на самом верху горы. Медальон дрожит. Это место силы. Сестры сказали, что ты придешь. Они видели тебя в воде. Они не разглядели девушки, но ты пришел с ней, верно? Да, мы оба здесь. Где девушка? Неважно, ты ее не достанешь. В разрушенной крепости Картозный сражался до самого конца.
Кто тебя научил так драться? Ведьмак, которого ты убил. Получилось! С трудом. Как там внизу? Я убила только 2 ведьм. Одна сбежала с медальоном Весемира. Единственная вещь у меня от него оставалась.
Ты отомстила за Весемира. А Валак считает, что мстить следует на холодную голову. Он ошибается. Теперь найдем Эридина и убьем его. О чем задумался? Думаю, что сказать Йеннифер, когда мы доберемся до Новиграда. Говори ей правду. Всегда. Интересно, Йеннифер и Трис нашли чародеек из ложи? Нам пора к ним. Да, пойдем. Спасибо, что поехал со мной. Иди сюда. Пора собираться. Дуб умер. И дуб, и ведьмы. Это был ваш последний праздник. А желуди? Не знаю, что с вашими желудями. Придется вам жить без них. Это не ничья земля и не земля хозяек. Теперь она ваша. Так что нам делать-то? Пойдем. Нам пора. Решайте сами. Это не люди. Я думала, что охотники и храмовая стража охотятся на чародеев. Чародеи сбежали, и охотники нашли нового врага. Ненависть и предубеждение нельзя искоренить до конца. И в охоте на ведьм дело вовсе не в ведьмах. В такой охоте главное... Люди всегда опасались выродков. Едва чародеи покинули Новиград, гнев жителей обрушился на существ других рас. С давних пор самым страшным врагом для людей был вовсе не чужеземец, а сосед. Лютик! Готовь кружки! У нас гости! Геральт! Цири! Когда я узнал, что Геральт тебя нашел... Я тоже очень рада, что ты жив, Лютик. Где вас носило? Мы как раз разделались с ведьмами из Велена и с полководцем Дикой Охоты. О, вижу, утром вы потрудились. У вас такой жалкий вид. Вам определенно надо отдохнуть. Это правда. Найдешь мне комнату? Ясное дело. Пойдем, ласточка, я тебя провожу. Геральт, давай попозже встретимся. Я умоюсь, а потом мне надо закончить одно дело. Я буду ждать тебя на рынке в Золотом городе. Ладно. Тут есть кто-то, кроме нас? Йен и Трис должны были собрать ложу чародеев. Этим они и занимаются. Трис наверху ждет тебя, а Йеннифер пошла к заморожке Катарине.
Ген в грязной портовой корчме? Зачем? Представь, она мне не докладывает. А этот ваш эльф занял рубиновые апартаменты. Тоже велел тебе передать, что ждет тебя. Ты отдал ему лучшую комнату? А он меня и не спрашивал. Я приготовил ему другую, но он на меня и не взглянул, сразу заперся в рубиновую. С тех пор он вообще не выходит. Почти ничего не ест, пьет только воду, а сказал одно. Я хочу знать, когда прибудут Гвинблейд и Зираэль. Спасибо. Похоже, мне будет чем заняться.